Есть, конечно, трофеи, а есть из разряда супер трофеев. Сегодня нам повезло взять действительно супер трофей. Мы его окольцевали, воздух спустили как положено. И это, ребят, 16 килограмм судак. Я не могу передать вам свои эмоции. Виталий, отпускай подсак. Ну это просто гигантская рыба. Я не знаю, от таких... Я вообще не знал, что они доживают до такой... Что они доживают до такого состояния. Это просто какая-то мега-супер бомба. Подсак.